У нас открылась новая секция спорткомплекса по боксу. Деток маленьких набираем. Мы с 7 лет начальный возраст, до 5 до 6 -го класса. Ведем тренировки с пол 8 до 9 вечера. Мы занимаемся так, чтобы для каждого ребенка индивидуальный был подход. Наша группа уже работает год. Вот. Мы работаем с детьми, работаем в спорткомплексе. Приходите, будем рады. Уважаемые родители, приводите детей в наш клуб, чтобы они становились гармоничными людьми, чтобы они могли не только постоять за себя, но могли делать добро. И мы в этом вам, вам поможем. Наши профессиональные тренера будут обучать их курсам самообороны, чтобы они могли в экстренных жизненных ситуациях адекватно реагировать. Значит, смотрите, хотелось бы сказать. В этом зале я в свое время начинал свои тренировки по боксу. И в этом зале у меня много, как сказать, что было связано. Были и первые победы, и первые поражения. В связи с тем, что мой первый тренер, это был Сергей Власов, кандидат мастера спорта по боксу, он привел, как бы сказать, во мне желание заниматься этим видом спорта. И Поэтому я имея на данный момент возможность частично отблагодарить его в первую очередь, также внести какую-то пользу для этого зала, мы сегодня разместили здесь вам уже спортивный инвентарь инвентарь. Для того чтобы вы тренировались на нем отрабатывали свои удары и их в первую очередь в первую очередь становились в будущем настоящими мужчинами которые будут сильные и будут защищать э, в основном слабый пол, то есть своих любимых женщин и матерей. Желаю вам в этом спорте добиться успеха. На этот э, сегодняшний праздник ну, вот, пришли у нас, есть родители пришли, есть старшая группа у нас э, спортсменов, которые здесь тренируются, есть преподаватели, но у нас есть Новый тренер преподаватель будет тренировать тоже детей. Есть также преподаватель, который Сергей вас, Андрей, я Так вот. И, ну и я теперь тренирую маленьких детей. У нас есть тренировки, которые проходят в четверг. С полвосьмого у нас маленькие тренируются вечера. В такое время нам дают, кстати говоря, ничего не сделали пока. Но в будущем будем стараться, что в перспективе будем поднимать этот вид спорта здесь, в этом зале зал будет оборудован. Вот, и будем проводить мероприятия еще больше связанные с боксом и связанные, связанные со спортом и для детей, и для взрослых. Вот. Хочу поблагодарить Дмитрия, что дал нам инвентарь, возможно, только начало этого. Вот. Скоро продолжение в будущем будет у нас здесь больше уже. Дальше. Хочу поблагодарить родителей, тоже помогают. Старшую руку, серьезно заставляем старших, старший вносит очень большую лепту в этот спорт, в наш бокс, здесь, в спорткомплексе, большую лепту вносят. Будем стараться и будем дальше проводить это все, мероприятие, наш спорт, жизнь, существование, чтобы дети у нас занимались, чтобы они не ходили нигде по улицам, чтобы старшие, как вы видите, что у нас старшие тоже, они не по улицам нигде, здесь тренируются в, в зале каждый день вечером, занимаются собой, приводят своих детей которые водят, которые они же с детьми своими ходят. А вот. Мы хотим, чтобы спорт развивался у нас и был достоин того, чтобы мы на него равнялись, чтобы мы грозили этим видом спорта. Почти. Спасибо чтобы... Диме. Почти. Больше бы таких ребят, которые вносят свою лепту в такой вид спорта. И я думаю, что наш зал все-таки начнет расти. Вот у нас новый тренер появился, который набирает сейчас группу молодых ребят. Поэтому приходите. Я хотел сказать, уважаемые родители, приводите своих детей к нам заниматься, чтобы они были гармонично развитыми личностями, и они поднимали наш город, и за них не было стыдно. Спасибо. себя, молодцы. Все же зажгите себя. Молодцы. А я я я кто готов стать, да, стать чемпионом? Кто ставит? свою маму. ты Кто готов стать чемпионом? Подними руку. Ну, вот все, Сань, не готов стать чемпионом. Вот. а ты что скажешь, Что это для чего ты делаешь? Молодец. Чтобы быть смелым. Молодец. Ты Молодец. Ты что любишь Чтобы Молодцы, все с Молодцы, Молодцы! Я недавно привел своего ребенка на тренировку по боксу. Он долго выбирал куда -то, на какую -то секцию спорта выбрать для него. Ну и решился пойти записать его на бокс. Вот сегодня мой второй день тренировки. Первый раз, когда я пришел, посмотрел сюда. Ну, я был очень приятно удивлен, какой воспитательский тренерский состав, какое отношение к детям. Ну, я скажу, познакомился я с тренером Сергеем Анатольевичем. Но ну, я скажу, таким человеком надо родиться, потому что ну, человек вот, он воспитатель, поэтому с детьми работает, насколько интересно детям. Ну, все прекрасно, все замечательно. Приводите своих детей, будем рады вас видеть.